Экологичные таблетки для посудомоечной машины от BioMio. Таблетки эффективно справляются с очищением посуды, деликатно воздействуют на стекло, не оставляя на посуде никаких следов и разводов от средства. Картонная коробка очень легко открывается. Сама оболочка таблетки очень быстро и бесследно растворяется, поэтому подходит даже для коротких программ. Средство абсолютно безопасно для всей семьи, для детской посуды в том числе, также безопасно для нашей планеты.